Здравствуйте! От кашля при бронхите самым лучшим средством издавна считается теплое молоко, но не просто молоко, а с добавлением соды, масла, желтка или куркумы. Для приготовления лекарства вам понадобится 1 стакан теплого молока, 1 чайная ложка сливочного масла, 1 чайная ложка меда, 1/4 чайной ложки соды и 1 желток. Молоко вскипятите и остудите. И добавьте чайную ложку масла и желток. Хорошо перемешайте, чтобы желток не свернулся. Затем добавьте соду, перемешайте. Когда немного остынет молоко, добавляем мед. Необходимая температура для меда 40 градусов, не больше. И затем хорошо перемешаем. Целебный напиток готов. Выпить сразу и лечь в постель. Принимать лекарства в течение 5 дней перед сном. Первое улучшение вы заметите на следующее утро. Всего вам самого хорошего. Берегите себя и свое здоровье.